В Москве с 9 по 10 января ожидается сильный снег, местами метель. На дорогах возможны снежные заносы, гололедица. Усиление ветра до 20 метров в секунду. Жителям региона рекомендовали соблюдать меры безопасности, не находиться вблизи линий электропередач, деревьев и шатких конструкций, выбирать нескользящую обувь на рельефной подошве. Водителей призвали соблюдать скоростной режим на дорогах. Отмечается, что неблагоприятные погодные условия могут затруднять движение, повышают шанс образования пробок и аварий.